Меня зовут Аманжелов Тимур, сейчас живу в Караганде. Зашел в выставочный зал Тенгасыр. Здесь проходит экспозиция, выставка работ художника Дмитрия Кецмана. Давайте просто буду показывать. Приятного просмотра. Ох. Первая картинка, что я вижу. Кецманы непослушные дети. Забавная картина. Так, непослушные дети. Это называется... Ничего, просто девушка. Девочка. Волшебный мир. Еще интересная, конечно, да, экспозиция. Вкус волшебства. Интересная картина, хорошая. Это я видел уже. Выставка скоро закончится. Ладно. Сегодня съездить надо в Темиртау. Ладно. Интересная картина. Смотритель с кем-то разговаривает. Или это не смотритель? Не знаю, вахтер. Хорошая картина. Так, ну, ближе подойти не смогу. Здесь стол. Увеличить могу. Порядку. Ой, глаза какие. Обалдеть. Шарики сверху. Ладно. Ну и все. Последняя картина. Какая мыльные пузыри, да? Все. Приятного просмотра.